и с нею все мне дал. Ты стал всецело смыслом и значением. За зло мое ты в муках умирал, и смерть твоя купила мне спасение. Но что имеешь ты, мой Бог, во мне? Мои молитвы — только стон и слезы. Моя любовь, как пена на волне. Мои дела — шипы лишь, а не розы. Я слабое, капризное дитя. Скольжу и падаю, и вновь иду хромая, запутываясь в дьявольских сетях, освободившись, снова в них впадаю. И снова на коленях пред тобой прошу тебя о сладости прощения. И ты немедля щедрой рукой даешь покой мне, радость и прощение. Как будто бы ты только ожидал, чтоб я к твоим ногам пришла, рыдая, и, взяв из рук твоих любви пиал, пила б любовь твою до дна, не проливая. Ты дал мне жизнь, но в полноте ее нуждаться никогда не перестану. И совершенство дивное твое, как звезды в небе, оком лишь достану. В зависимости полной от тебя проходит жизнь моя. И в этом наслаждении я кротко жду, когда смогу принять из рук твоих желанное спасение. Аминь. Смотрю я на Христа и верою живу, слова Его звучат, я так тебя люблю. Распятый на кресте, Он молится за нас, слова из уст Христа услышала в тот час.
сдержанно.